Когда вы участвуете в конкурсах, шансы увеличиваются. Ольга Анохина. Анастасия, я собираю потихоньку сборник «Порядочные сказки». Это обучающие сказки для детей разных возрастов и полов, а также для их родителей и тех, кто испытывает трудности в организации пространства ребенка и поддержании порядка в доме. Пример можно прочесть здесь. Насколько актуальна такая литература? Могу ли я рассчитывать, что издательство заинтересует такой проект? Вижу я это как книжку-картинку. Мало текста и много иллюстраций. Порядочные сказки. Прочитать я не прочитала, у меня не было на это времени и ресурса. Если это написано блестяще, талантливо и замечательно, конечно, есть вероятность, что издательство это заинтересует. Даже если это вы видите как книжку-картинку. В моем окружении маленьких детей нет, это пишет Оксана Иванова, есть только подростки. А есть ли спрос на сказки для подростков, среди подростков? Или интерес к сказкам у детей пропадает к годам 11-12? То есть, если спроса нет на вас, то вы писать не будете. Писать лучше, когда вы не можете не писать. У вас вот возникла идея, и вы не можете ее не реализовать. Во всех остальных случаях лучше и не писать, и не начинать, и не изучать спрос. А что лучше, а где лучше? Очень корыстный интерес, я бы сказала. С корыстным интересом лучше в литературу детскую не приходить. Это не то место, где можно заработать большие деньги. А по поводу того, интересны ли сказки для подростков, ну, не знаю, давайте возьмем Гарри Поттера. Фэнтези — это ведь сказка. Интересно, конечно. Напишите ее так, чтобы она была интересна подросткам. Если вы часто общаетесь с подростками, вы должны чувствовать, что им интересно. Это непросто. Ирина Орлада. Где и как лучше искать иллюстраторов, если думаешь издать книжку-картинку? В какие издательства посоветуете обратиться? Какие книги интересны для вашего издательства? Есть такой портал illustrator.ru, где иллюстраторы выкладывают свои работы, свои портфолио. Много иллюстраторов присутствует в Инстаграме. Если вы найдете какого-то одного иллюстратора, можно по цепочке найти всех остальных иллюстраторов, потому что они все равно объединены каким-то общим пространством, комментируют друг друга, упоминают и так далее и тому подобное. Нужно ли искать сразу иллюстратора для своего произведения? Это вопрос спорный, я уже говорила. Можно сделать готовый проект. И да, есть какие-то шансы, что издателю понравится от и до и ваш текст, и ваши иллюстрации. Можно попробовать сделать просто пробную картинку к вашей работе. Какой-то пробный разворот, например, чтобы не делать полностью, не верстать, не иллюстрировать ее целиком. Возможно, ваши вкусы с издателем совпадут и в тексте, и в иллюстрации. Про конкурс я говорила. Издательство Росмен, например, работает только через конкурс. Новая детская книга. Я думаю, что это очень хороший способ найти авторов новых. Какие книги интересны для вашего издательства, я отвечу в конце интервью. Ирина Трушина. Мой вопрос. Реально ли начинающему писателю издать свои книги и что для этого нужно сделать? Посещать семинары по писательскому мастерству, посещать фестивали для писателей, где учат писательскому мастерству,
участвовать в конкурсах, тогда у вас есть шансы. Скажите, пожалуйста, в чем на сегодняшний день, в чем ваш на сегодняшний день образ жизни известного писателя соответствует тому образу картинки, что был у вас, когда вы начинали? Что стало неожиданностью или трудностью? Я думала, что писатель — это такая работа, не связанная совершенно с людьми. А оказалось, что это совершенно наоборот. Для меня это было большим открытием и в некотором смысле даже испытанием, потому что я интроверт, и для меня общение с читателями, интервью всегда большая работа над собой. А оказалось, что общения очень много, много путешествий, много разъездов. Это было открытие, да, действительно. И Ксения Горбунова задает вопрос. Расскажите, пожалуйста, о сериях вашего издательства, какие уже есть и какие планируются. В настоящее время в нашем издательстве работают 5 серий. Первая серия, про которую хочу рассказать, это серия «Читатель родился», я про нее уже упоминала. В этой серии вышло 9 книг. Вот. Они, их можно увидеть, 8, и вот это, например, 9-я. Это книжка Надежды Шемякиной со стихами. 9 книжек от наших авторов, книжки для малышей, стихи для новорожденных и для тех, кто уже немножко подрос. Такая первая библиотечка для мамы и малыша, которая вводит малыша в мир русского языка. И очень здорово, когда вот это первое общение строится на самых нежных, самых чутких, самых добрых и любимых, звонких потешках и стихах для самых маленьких. Вот это наши совсем новенькие книжки, которые только поступили в продажу. Надежда Шемякина, Гайда Лакстень, Крохотули и Распрекрасно от Михаила Яснова. Другая серия называется «Строчка за строчкой с сыном и дочкой». Здесь вот можно увидеть название серии на корешке наших книг. Это книжка Елены Ярошевской «Высший пудель погулять» с волшебными иллюстрациями Оксаны Батуриной. Серия «Строчка за строчкой с сыном и дочкой» — это художественные иллюстрированные книги для детей от 2 до примерно 8 лет. Вот вчера я стала счастливым обладателем этих 3 книг, и я впервые подержала их в руках и очень горда и рада. Эта книжка вот «Вышел пудель погулять». Книжка «12 сов» Андрея Усачева и Галины Дядиной. Посмотрите, как у сов блестят глазки. Уникальная книга потрясающей красоты с иллюстрациями Юлии Гуковой. О совах. Очень философская, глубокомысленная книга от 2 поэтов, но это проза. И 3-я книжка в серии «Строчка за строчкой» с сыном и дочкой. Это книжка «Азбука моя. Не тревожьте носорога» с иллюстрациями Аллы Беловой. Эта книжка поможет выучить буквы и научит читать. Вот такие крупные тут тексты и двустишие, которые очень легко запоминаются. Также ждем выхода книг Натальи Евдокимовой, Натальи Волковой и других замечательных авторов. 3-я серия называется «Жизнь замечательных». Это познавательные книги для детей младшего и среднего школьного возраста.
В нее будут входить познавательные книги для, по разным темам. Жизнь замечательных людей, жизнь замечательных зверей, жизнь замечательных городов, камней, насекомых и так далее. Сколько нам подскажет наша фантазия. Серия «Читаем, играем» — это книжки интересно исполненные, художественные, с какой-то такой интересной технической штукой. Ожидайте, скоро увидите, расскажу и покажу. Серия «Учимся вместе». Это такая идея моя — объединить хорошую детскую литературу с познавательными элементами. Первая книжка у нас выйдет в конце января, книга Михаила Яснова «А вот и нет», с помощью которой можно выучить названия животных и поиграть в рифмы. И планируем серию «Кит-гид». Это книжки для малышей тоже, но уже познавательные. Только познавательный, да, текст. Спасибо. Подписывайтесь на наши паблики в Инстаграме, во Вконтакте, где мы будем рассказывать о новинках нашего издательства, о работе нашего издательства, о новых сериях, о том, что у нас происходит. Огромное спасибо за ваши вопросы, за интерес к моему творчеству, за интерес к организации моего рабочего процесса. Я желаю вам всем большого успеха. Любите себя такими, какие вы есть. Не старайтесь быть похожими ни на кого другого. Я желаю вам большой удачи на вашем пути и до новых встреч.